Роспотребнадзор принял к рассмотрению исследования НИИ промышленной и морской медицины. Ученые предлагают максимально оградить потребителя от употребления всех молочных продуктов, включая сыр, мороженое, маргарин, майонез и дрожжи российского производства. Дрожжи особенно, их можно считать практически ядом. Зарубежные дрожжи тоже ситуацию не спасают, почти все они содержат ГМО. В этих продуктах наибольшее количество пищевых добавок. Они способствуют процессам брожения в организме, нарушают работу иммунной системы, ведут к болезням и быстрому старению. О том, чем нам грозит постоянное употребление в пищу изделий на основе обычных хлебопекарных дрожжей, в сенсационном расследовании Вячеслава Волкова. Первым из советских ученых, открыто противостоявших внедрению дрожжей в советскую кулинарию, был доктор-диссидент Виталий Караваев. Фраза «при отсутствии процессов брожения отсутствует препятствие к духовному росту» стоила Караваеву принудительного лечения в Кащенко. Сегодня доктора говорят о влиянии дрожжей на организм человека без страха попасть за решетку. В популяции детей современных, в сравнении с даже столетней давностью, кальций в крови значительно упал в разы. И одной из гипотез является как раз то, что именно этот кальций расходится на процессы брожения. Прежде всего, необходимо знать, что дрожжи дрожжам рознь. Ученые противостоят не тем грибкам, которые существуют в природе миллионы лет, а тем, что создал сам человек путем манипуляции с генетическим кодом. В войне с такими дрожжами певица и журналистка Жанна Бичевская посвятила более 20 лет. Такой хлебушек, позвольте сказать, с этими дрожжами мы едим. Нас убивают, нас отравляют, ведут к онкологии. Еще в 80-х в личный архив Бичевской попала копия секретной тогда государственной технологии производства дрожжей хлебопекарных прессованных. Этот продукт до сих пор составляет основу производства хлебобулочных изделий в масштабах целой страны. Секретность документа объясняет химический состав и список ингредиентов. Просто прочитаю самое главное, что входит в состав термофильных дрожжей. Термофильный – это значит устойчивый. И все вот эти яды, которые сейчас назову, они остаются в организме, они вводятся. Все ведет к онкологии. Межгосударственный стандарт ГОСТ 17181. Издание официальное, перепечатка воспрещена. Требования настоящего стандарта являются обязательными. Помимо прочего, согласно ГОСТу, для выработки дрожжей используется следующее основное вспомогательное сырье: сульфат аммония технический, аммоний серно-кислый очищенный, аммиак водный технический, карбонит, кислота серная техническая или аккумуляторная, микроудобрения для сельского хозяйства южных районов СССР, кислота алииновая техническая, известь хлорная, известь строительная, известь белильная термостойкая, формалин технический, фурацилин, моющее жидкое средство «Прогресс», 3 вида соляной кислоты технической. По одной из легенд, в основу производства таких хлебопекарных дрожжей легла рецептура немецких биохимиков. Сейчас у меня в руках немецкие документы из трофейного архива. В них, в частности, говорится о том, что 6 декабря 1936 года в приемную рейхканцлера Германии был доставлен доклад о свойствах выпечки из дрожжевого теста и колбасе на дрожжевой основе. Уже 7 декабря в нем появляются пометки Геббельса. Первая – исключить из рациона немецких солдат. И вторая – если русские не погибнут в войне, то их ждет гибель от дрожжей. И мы им в этом поможем. В январе 1938-го доктор Геббельс предложил фюреру организовать массовые поставки гуманитарной помощи Советскому Союзу. Согласно стенографии заседания, основу продовольственных эшелонов должен был составить подвид дрожжей, специально выведенный немецкими микробиологами на основе термофильных, а значит не погибающих в организме человека бактерий. Термофильные бактерии есть вот в муке. Содержится, и особенно из ржаной муки. Потом их специально добавляют. Есть такая технология приготовления так называемых жидких дрожжей. Это полуфабрикат, который готовится из муки.
Французский биохимик Этьен Вульф – родоначальник теории дрожжей-убийц. Он первый связал деятельность дрожжей в организме с образованием раковых опухолей. Вульф выращивал злокачественную опухоль в пробирке с раствором дрожжевого грибка. Размер опухоли утраивался в течение 1 недели, но как только из раствора убирали дрожжи, опухоль погибала. Нобелевский лауреат, немецкий ученый Герхард Домак, также связал возникновение рака с деятельностью дрожжевых грибов. Доказана роль термофильных дрожжей в усилении опухолевого роста. Сегодня убивающую способность дрожжевых грибков подтверждают онкологи Канады и Англии, а иммунологи свалили на дрожжи вину за фатальный рост аллергических реакций на продукты всех родов и свойств уже в планетарных масштабах. Это аллергический ринит, грибковая астма, которая очень тяжело протекает. И грибковая аллергия может давать разнообразные кожные аллергические проявления. На ваших экранах кишечник обычного человека, пришедшего в канадскую клинику с жалобами на боль в животе. Белые прожилки и налет – это один из самых опасных для человека подвидов дрожжей – кандида. Кстати, именно кандида составляет основу любимого россиянами чайного гриба. Если говорить о брожении как таковом, то, естественно, постоянно раздутый кишечник – это помеха нормальному пищеварению. Следствие – запоры, вздутие, дискомфорт. Запоры – это, в принципе, состояние, которое способствует развитию, например, опухолей. Вячеслав Волков, Михаил Евзерихин, Михаил Рагульский, Дмитрий Новокшонов, 3 канал, Москва.